Да, комп не загружает. Но это, да, есть такое дело. Попробовать медузку собрать. Какую-нибудь жесткую медузку. Правда, не знаю пока что, куда ее собирать. 3 крита на выбор. 400%, 245 и 300. Тут 4 секунды перезарядка. Тут 10 секунд перезарядка. Тут шанс 33%. Интересно. По рекордам получается все так, как и осталось. Боевая устрица. Токсичная плюшка. Кошмарчик. Нормально. Пёхальщик. Михаил Круг. Пивых дел мастер. Пивых. Пивная хрюша. Ладно, возьмем моношилд, он в любом случае пригодится. Что дальше делать, не знаю. Фокус. Стонгейс. Доп физический урон 55%. Алло. Да, дружище, я тебя слушаю. Как все дела? Подскажите на данный момент лучшую тактику, чтобы пройти максимальное количество волн, по вашему мнению. Но те люди, которые сейчас в топе, они проходят на личе. Пидор зарплату не поднял. Лич через чайник. Ой. Я тоже не расстраиваюсь. Да, они врут, тебе не верим. А о чем они вообще? Вофрем. Что за вофрем? Бро, на тебя все деньги. По-моему, у него барахлит микрофон. Нормально, я поставил 20 голды. Не понял, он не мог разбить фантом? Чего? Он не смог разбить фантом. Ну так как вообще? Что за бред? Попробуем в этот разогнаться в мастера. Боже, еле бью. Чё я так еле бью? Ужас. Нет, фаворита среди героев у меня точно нет. Любимая сборка типа Рики через Giant Strike. Такое. Я его еле бью. Боже, я еле выиграл. У меня фаворита среди героев как бы особо нет. Да и по сути любимых сборок у меня как бы нет. Я надеюсь все-таки собрать просто хороший билд и все. А конкретно, что вот прям любить какую-то определенную тактику или сборку нет. Не вижу смысла. И раз там скорость, нормально. Не, для Giant Strike можно, в принципе, подобрать довольно много героев. Начиная от Рики, заканчивая тем же самым Туском, например. Можно даже бабку взять через ее первый. Там тоже достойная сборочка. Потому что первый включает, во-первых, анимацию, что при этом она бьет быстрее. Каждая тычка, она снимает броню, увеличивает на стаке.
Плюс за счет ее таланта она бьет несколько целей. Так что неплохо. Музыка закончилась, когда закончилась дуэль. Нормально. Так, ну здесь все магия. Конечно, могу взять Mystic Snake. Но это такое. То есть оно вроде должно мне пополнять ману, но это мало. У меня все равно нет Магуса. Конечно, ульта Марси дает много. Но фигово в том, что Giant Strike немножко пофиксили. Теперь оно дает максимальную скорость стаки в 1000, и дальше уже урон не дает. Только от вех, например. Так что на Giant Strike теперь не так сильно можно разогнаться. Можно через Трампл пойти. Трампл и одна из самых лютых страт — это Трампл и Primal Beast. Через большую скорость передвижения найти тотем, например, добавить себе дохренища урона ульту Марси, можно Overpower. Потому что это не скидывается трамплом. Трампл наносит магический урон сквозь передвижение. Для этого тычки не нужны. А что делать, если случайно Равагу потерял? Можно за счет вампиризма, да, магического, сделать так, чтобы у тебя, например, есть Bloodstone, есть обратка какая-то или какой-то периодический урон, и за счет активации Bloodstone у тебя будет пополняться мана. Но если ты будешь наносить именно магический урон, тогда щит пополняется, да. Ну, не щит пополняется, а мана пополняется для щитка. Для этого нужно, чтобы у тебя был магический вампиризм. Можно взять, конечно, этот Eternal Shroud, там, когда у тебя магические способности влияют, наносит урон, то восстанавливает 30% маны. Уже, по сути, неплохо. Конечно, вот если ты берешь, например, вот как я взял щиток медузы, то потоки маны веха, которая наносит урон за счет недостающей маны, очень хорошо подходит. Фига себе. Че у него такое лицо исчезло? Понял. Ну, пыль снова, да, неплохо зайдет. Не идеально, конечно, но неплохо. Опять все вокруг да около. И опять самое интересное, что репел дают. Зачем мне репел? Ну, можно сказать, что любой урон периодический, который будет наносить магический или там физический урон, либо чистый, при активации Бладстоуна в предмете, вам отхилит тебе, восстановит ману. Просто восстановит ману. И чем больше дэмэджа, тем больше восстановит. Тут же матч Слэра нет, а вот он. Нашел. Алло, бро. Кстати, по-моему, что-то как-то подлагивает вроде. Алло, Серега, алло. Или показалось? Вот, например, щит медузы, если ты хочешь играть и восстанавливать себе ману, то с Master of Wells не получится. За счет Бладстоуна у тебя не будет магического урона, и он не даст тебе возможность отхилить. Восстановить ману, короче.
Под мастером нельзя, потому что магический урон отключен. Мне проще всего собирать магического танка. Именно терпилу. Который терпит урон, который наносит ответный дэмэдж. Ну и у которого есть, по крайней мере, где-нибудь там... Ой, что я делаю? Ладно. Немножко не то делаю. Не то купил. У этого танка, например, да, есть в загашнике какой-нибудь там урон, который может либо шотнуть, либо как-то подействовать, чтобы твой противник сдох. Здорово, здорово. Да, что тут сложного? Он усиливает все предметы, кроме нейтральных. Также отключает прорубающий урон, тот урон, который является прорубающим, такой как, например, от Body's Boomstick, либо от Battle Fury, да, вот написано прорубающий урон, который по области работает, он отключается полностью. Магический урон отключается, если, например, в категория урона здесь не написано вот нигде, да? Вот здесь написано категория урона атака, что, соответственно, бьет несколько целей, поэтому это не является прорубающим уроном. Это работает как раз Мастер Валс лучше всего. Ну и, соответственно, любой магический урон в предметах, который будет даже обратка, тот же Bloodthorn, соответственно, работать не будет. Что еще такого прям хорошего рассказать? Да, ну по сути все, как бы он пассивные аспекты предмета усиливает на 50%, такие как восстановление, там статы, ловкость. Ну и плюс, когда ты жрешь трактаты ловкости, силы и интеллекта, они дают статов на 50% больше. Все очень просто. Да, ему меня тяжело пробить. Он теперь вообще не попадает. Нет, время действия дебафа не увеличивается. Да, у Рики был Айон. Да он вообще страту какую-то играет. Да просто чел зашел из доты. Поэтому он пока не в курсе, где он находится и во что мы играем. Поэтому так долго. Жестко, жестко. Ох и лаги. А что происходит, блин? Что так лагает? Из-за чего? Так самое интересное, что непонятно из-за чего. С чем это связано, интересно? Можно любого героя собирать. Главное найти нужную кнопочку для того, чтобы быстрее крипов дефать. Там дальше уже проще. Хороший там крит вылетает. Но скорость атаки у него какая-то прям космическая. Ну да, пошел через проворность, через свирепость. Только лучше брать быстрый прием, а не проворность. Проворность дает ловкость, поэтому для него это неэффективно. Пускай он, конечно, берет скорость, берет Cruel Stars, что уже неплохо. И скорость, и магический урон, и броня, и урон. Плюс вампирик у него есть. Но если учитывать ОД через Аркан Арбы, это гораздо сильнее.
Все-таки чистый урон имба. Нет, любые способности за счет мастера не бафаются. Зачем я сделал свои? Только предметы и трактаты на статы. А почему я не пробиваю? Потому что ты себе овердрайв взял, и он на тебя на стак, он исходящий урон уменьшается. Не понял. Такого не может быть, он должен наносить урон. Ну, там у него исходящий урон минус 43% был, так он у него Вот всё так. овердрайв. Так он не может упасть вниз, в минус, это невозможно. Я смотрел Я на был ноль, ХП моего ноль. крипа, блядь. У него ХП не уходило никуда. У него ХП просто не уходило, потому что он не пробивал, но это бред. Ну так и есть. Первый раз слышу, что овердрайв режет урон в минус. Это невозможно. Там было бы написано. Тут написано, что увеличивает весь исходящий урон. И бонус понижается на 4% каждую секунду после начала раунда. Ну там же на овердрайве, блядь, каждую секунду минус 4% с начала раунда режется урон. И что? И дальше после основного времени типа на дополнительном режется в минус? Нет, там ему минус сделали крипы еще. А, крипы? Окей, ну там у него, я видел, Да, с руки там урон крипы был. ему минус 43 на стакали. Ну, я видел, у него был плюс. Да, маг-дамаг наноситься не будет. То есть в любом случае, вот если категория урона заклинания, вот как здесь, да, то урон не проходит. Только если категория урона смешанная или атака, тогда работает с мастером. Что тут произошло? Как так? Ясненько. Ну это вообще бред, конечно, это когда у тебя овердрайв опускается вниз, и получается, что ты не дамажишь. Такого не может быть. Это невозможно отключить урон полностью. Это, видимо, неправильно работает, походу. Мне кажется, так точно не должно быть. Мне интересно, зачем аппарату Магус? Объясните. Кто-то может объяснить, зачем ему Магус? Ясненько. Он, походу, кстати, в 3 зрения не дамажил, потому что АН-диск сработал. Поэтому урона не было. Интересно, какой есть предмет, который восстанавливает ману? Получается, что мне можно собрать Eternal Shroud. Восстанавливает ману в размере 30% от наносимого вражеским заклинанием. Но это только вражеские заклинания, то есть далеко не факт, что если будет, например, там чел, у которого будет просто обычная атака без какого-то там определенного магического урона, то, к сожалению, это работать не будет. Ну ладно, попробуем. Наебал, получается. Нет, именно Я конкретно не определенные предметы обязательно собирать не особо важно. Тебе нужно, во-первых, то, что у тебя... Так, что мне здесь нужно? 300 к мане. Вообще 27 к урону достойный предметик, конечно. Либо робу взять. Ладно, продам, фиг с ним. В основном, когда ты играешь на мастере, да, ты определенно идешь куда? Либо в физуху жесткую через воина и устранение, к примеру, да, это основное, конечно, то, что любят собирать. Либо в суммонера. Если суммонера, то тогда в любом случае тебе нужно шлем, Шива, ветра, например, линка, да, чтобы сбивать всякие эти акторинчик, какой-нибудь там Ираса, возможно, да. В любом случае, ГОСТ обязательно. Может быть, блинк.
Тоже неплохо смотрится. А в основном, когда ты играешь на вот такой страте, это вот тарасочка для регена, для статов, момчик для увеличения твоего регена, для урона, для скорости. Это, можно сказать, почти идеально. Блаторн для сопротивления магии. Короче, все такое, что дает тебе отхил, урон, криты, да, и Даллас тоже замечательно смотрится. Прям хорошо. Брошка. Но первые предметы лучше всего, когда ты идешь именно в воин устранения, то это тараска, мом и брошка. Ну и плюс матчслеер. Все. По сути, можно собрать ту же БКБшку, например, чтобы переиграть обратку. И просто качать себе силу, чтобы реген был, чтобы было больше статов, потому что под мастером статы увеличены. Так играть довольно просто. Но мне сейчас, конечно, то, что у меня воин, мне лучше качать ловкость. Но если возьму себе, например, устранение, то, по идее, логично будет. Тогда мне лучше идти в силу. А потом уже в ловкость. Да, конечно, лучше всего иметь сплэш. Это такой, как сплитшот, это лучший сплитшот для мастера, это лучшая способность, которая бьет всех. Ну, почти всех. Она режет твой урон, что на медузе смотрится лучше всего, потому что талант замечательный. То есть 90% урона. Изи. Плюс моношилд тоже неплохо смотрится, который блокирует дэмэдж. Плюс талантик тоже неплохо. Ну и можно взять Ганселингер, Black Cannon. Этот... пассивка тролля, как она? Вылетела с головы. Блин, это как она называется, алло? Что-то совсем туплю. Бывает. Во, точно, Фервар. Фервар тоже с шардом неплохо смотрится, прям замечательно. Но это нововведение, потому что раньше такого не было. Раньше он не сплэшевал. Это сейчас завезли как раз с новым обновлением шардик, который за счет, во-первых, стаков увеличивается процент. Ну и там базовый процент, по-моему, там что-то 20%. Атаковать соседнюю цель. Вау. Жестко. Кстати, против него Блаторн не подействовал. Как он его скинул? Он на себя повесил Демоник Пурш. Он Демоник Клинс повесил, и я просто повесил на него Блаторн, он тут же скинулся за секунду. Нормально. Прикольчики. Я не думал, что он так работает. Я думал, работает чуть-чуть по-другому. Его мне слэш, конечно, неприятная штука.
Парни, угадайте, сколько у меня в кармане денег? Штукарь. Мимо, давай дальше. Рубас. Не, Пятиха. не, у меня 22 тысячи. Ну, иди покупай Жигу. Я продотну. Все равно покупай Жигу. Меня продадут. На по голове. Ебать, у тебя что там за перестрелка? Перестрелка. Опа. Подсейв. Поставил вентилятора на максимум. Вентилятор на максимум. Ай-яй-яй-яй, что происходит? Вентилятор на максимум, понятно? Кстати, замечательная страта, когда у тебя, например, есть Iron Disk и False Promise. То есть ты живешь 6,5 секунд, плюс у тебя срабатывает после Iron Disk, после False Promise Iron Disk, который тебя еще продлевает жизнь на 2,5 секунды. Жесткая тема. Так, сколько же там добавит устранение урона? Пятиху. Нормально. Сверху пятиха урона. 7 дней еще. Блин, ну можно сказать, что по сути билд собранный. Что я еще здесь найду? Конечно, если учитывать мой... Как это говорит? Stone Gaze. Который, в принципе, если по сути взять общую его концепцию, то он смотрится очень замечательно. Потому что и урон увеличивает на 60%. Действие 7,5 секунд. За время действия он может 2 раза оглушить. Если жертва будет смотреть на него более 2 секунд, то окаменеет. Она будет оглушена, атаки будут наносить еще больше физического урона. Тут перезарядка, конечно, 90 секунд, слишком много. Чересчур много. Мне интересно, вот сейчас 0.19, сейчас сколько будет? 0.14. Кстати, у меня какая-то, можно сказать, имба. Потому что тут анимация единица, плюс тут еще интервал снижает на 0.25. То есть у меня получается 0.75. Анимация. Жестко. Башики еще работают по всем за счет сплитшота. Рики, ты победишь? Рики Тави. Алло, Рики. Наверное, нет. Фига себе. Ничего себе, он там его разнес. Блин, тут вард придется ставить.
Красава. Он просто бегал, повернулся ко мне и заснул. Нормально. Так, сколько же будет скорость? 0,12. Нормально. Как-то быстро он его убил. А чем? Он даже не боится рапиру брать. Хотя я не видел, может у него рапира не было. Но, по-моему, там была рапира, насколько я помню. А, капец, какой урон. Я в аху вообще. Какого хуя? Последний первое место, это пиздец. Бред нахуй, ебаный. Пизда бедах. Ёбаный рот нахуй. Так у тебя 2000 стычки. А как его выиграть нахуй? Победите, если у него эта хуйня ебаная срабатывает. Арака, блядь, ульта. Нифига. Интересно, о чем он говорит вообще? Какая ульта? Ульта срабатывает? У кого? Подожди, сколько дает предмет? Чё-то маловато как-то. 42 урона. Так, у нас единица 3 ловкости. Сколько дает урона? 3 урона, а сила? О, фига себе сила дает. Сила лучше всего. Уже почти 9000 крит. То есть вот ловкость дает 3 урона. Чё? А сила 14. То есть 3 силы дают 14 урона, а ловкость всего лишь 3. Есть разница, да? А ловкость дает скорость атаки и броню, а сила дает урон и отхил. Ну, сила, конечно, в любом случае профитнее, потому что у меня прирост по ловкости 3-4, а сила всего лишь 0,5. Чё-то медуза какая-то лютая. Бот лучше его кнопки жмет, это что? Капец, у него там вентилятор кружит. Такое ощущение, как будто реально под окном вентилятор, это как не вентилятор, а вертолет летает. Окружили. Сейчас брать будут тепленьким. Что-то там у него какая-то лютая жесть. И ну подсейвик, конечно, жесткий. В любом случае жесткий. Такое ощущение, как будто у него не летят тычки по всем, а одна тычка бьет всех сразу. Это что было? В смысле? Рики. Его просто сдуло. Это как? В смысле? Лол. По голове дубинкой. Да, но сюда, конечно, этот взять. Вместо потока маны, вот взять как раз свирепость. Как раз таки будет космическая. Здорово.
Вау. Его как будто шотнуло. 2 удара, 5000 урона. Но здесь, да, здесь урон огромный. И криты, и фервер. Ой, Fury Swipes. Мана улетает быстро слишком. Фига себе, блин. Разнесло. Я вот думаю, а сюда вообще вот под сплитшоты что-то еще подойдет? Что-то типа конкретное или нет? Или нет смысла? Нет пробития. Алло, Медуза, слышишь меня? Да-да, что там? Тебя не победить. Тебя, кажется, окружили вертолеты. Сдавайся. Не, ну Ascent Shift, да, он как бы даст мне что-то. Но это немного. Ascent Shift говно. Не вижу смысла. Кстати, Eternal Shroud, по-моему, не работает совсем. Просто от слова совсем. Непонятно почему. Сейчас получается 1700 было, это максималка под обычную анимацию и, ну, как раз под Chemical Rage 1700. И если я бы нажал бы False Promise, у меня было бы, наверное, под 2000. Сейчас попробуем. А, ну, блин, закончилась Chemical Rage. Я просто не понимаю. Алло, Медуза. Да-да. Подайся, пожалуйста. Как-то они слишком быстро заканчивают, однако. А 11 тысяч урона, что это такое? Да-да. Блин, там баши работают идеально. Но он тоже мне выбивает сразу ману. Моментально. Этот, получается, использует omni-slash на крипов. Понятно.
Нечестно, я не успел. Ничего не успел нажать. 12 тысяч крит. Он еще живет. Вау. Медуза, я придумал для тебя челлендж. Выиграть игру с выключенным монитором? Но это вообще второй челлендж, а первый челлендж убрать ультора. Чё, я не услышал? Повтори, я не услышал. Убрать ультора. А, ишь ты какой, придумал. Молодец. Хороший урон. Бьют! За ногу бьют. Беги, сэр. Убегай. Он уже все использует. Любую возможность, чтобы его не ударили. О, чуть не проиграл. Давай ты мне подашься одну гейм. Тебе ничего с этого не снимут. Братски. Что, ты не подашься? Подашься? Я не умею поддаваться. А, я не успел нажать. Хотел посмотреть, сколько там будет скорость. Не успел нажать. Я это уже не дефу. Когда там тебя уже арестуют, не пойму. Там вертолеты кружат и кружат. Только не издавай меня, окей? Да ё-моё. Легкая вообще. Разорвала пуканчик. Получается, можно брошку взять. Для анимации хотя бы. Интересно, ты нажал смоки. Нажал смоки и нажимает обратку. Гений. В смоках обратка это прям гениально. Что-то лайков мало как-то. Народ, где ваши лайки? Признавайтесь. Кстати, эту волну он точно не пройдет. Эти крипы реально слишком противные. У них сопротивляемость к урону бешеная. Удачи тебе, я люблю. Удачи. Ты старался. А ну, сколько сейчас будет урона? Фига себе там дэмэджа, блин, нормально.
Не, ну дэмэдж, конечно, замечательный. Думаю, а что я бью, блин, по одной цели? Нормально. И тут мне аркан арбы падает. Да вы что? Попробуем пройти по максимуму. Я вот думаю, сильно ли здесь увеличивает урон потоки маны. Ну, вообще, по идее, неплохо должно, как бы. Просто, опять же, проверять не хочется. Да ладно, нажимаем смарт, фиг с ним. Нас в любом случае убьют. Рано или поздно. Фига себе ты бьешь. Нормально. Хорошо, что у меня яги есть. Больно бьет, товарищ. Этот, кстати, тоже неприятно бьет. Пока хилимся, живем. Моношилд? Да я хочу оставить. Оно все равно увеличивает урон. Если пройдем дальше сотой, будет достойно. Нифига себе, меня куснули. Ой, а вот и конечная. Не прошел. Ха, нормально там было. 18 888.